приблизительное меню для моего мужа, которое он требует каждый день, чтобы ему готовили. Так, пюре картошечка, к нему рыбка. Так, супчик, рассольник, он его любит. А, потом я еще приготовила колдуны, ну так немножечко. И еще наггинсы куриные. Еще ему сварила компотик домашний, он любит очень. Такой так, почему компот? Я просил же кисель, ну... Лично ему все не нравится. Так, еще смотрите, к компотику я ему сделала таких вот пирожек, картошек. Он тоже их любит. Как вы думаете, стоит ли баловать своих мужей так? Мой считает, что если вышла замуж, значит должна мужа накормить, чтобы муж был сыт. Huh.